восстанавливая родословную. Ты, единожды погрузившийся в эту тему, не сумеешь найти дорогу в свой мир обратно. А история, как смеющийся демон, ей растерянность эта смешна, вместе с тем приятна. Не запутаться в датах, именах и судьбах, не забыть, кто выжил, а кто изгинул. Из тумана прошлого выходят люди, но как в дымке видны лишь наполовину. Но как в мареве выстрелов, в порохе дымном, как солдаты без вести, ссыльные без имен, проступают контурно силуэтами, тем лишь видными, кто ищет их вне времен. И как краски мастера под чужой вознёй проступают судьбы на полотне, полотно истории, и над моей землей кружат отзвуки судеб, уже известных мне. Колясинская колокольня. На рассвете, на заре ранней, колокольный звон над округой, как старь, поднимается на колокольню из воды старый призрак-звонарь. Поднимается, чуть на свету видя, колокольные нити берет и плывет на версту, слышен колокольный звон, и плывет. И плывет по воде рябью этой местности седой говор, и звучит стародавней вязью, что не нечисть пришла, не ворог, что свои же дома затопили, как всегда, видать, с благой целью. И стоят дома на дне, выли, только колокол звучит трелью. Нет, не трелью он звучит, громом. Пусть тот гром не каждому слышен, отступают воды весною, и звучит он все тише и тише. Говорит уже кирпичная кладка, говорят размытые мостовые. Мы-то помним, когда были в порядке, мы-то помним, когда были живыми. И плывет над проступившей деревней голос призрачный, колокольный, и в сердцах тех, кто ему внемлет, откликается он болью. Спасибо.